Короче, такая беда. Автомобиль Honda Partner приключилась со мной. Появился скрип где-то в передней подвеске справа. Искали. Короче, нашел я. Сейчас чуть далее будет показано, как скрипело. Сейчас покажу, как не скрипит. Скрип практически прошел. Остался еще где-то чуть-чуть. Прям буквально вот на старте, когда машина постоит, начинаешь выворачивать, еще где-то чуть-чуть осталось. Но то, что было, это, конечно, было жесть. Все не скрипит. Получается, поискал в интернете, нашел такую беду, что бывает, что стойка, короче, даже если она новая, приходит в негодность. То ли сальник там, то ли пыльник какой-то внутри стойки. Вот. Короче, нашел, типа мажут керосином, льют прям по штоку, ну, чтобы стекло вниз туда. Либо мылом. Короче, я разбодяжил мыло и со шприца надавил туда мыло. Поехал вечером, попробовал, перестало скрипеть, но все равно как-то скрип был. Ну, я думаю, что мыло все равно как-то у меня вызывает какие-то сомнения. Я, короче, масло также, ну, просто обычное масло, которое в двигатель заливаю, шприц набрал и намазал. Также налил туда сверху. Пыльник подзадрал, отверткой колесо вывесил на домкрате. И туда залил масло сверху на шток. Короче, скрипит шток при работе стойки. Вся беда. Сейчас покажу, как он скрипел. И что я делал, как я искал. Короче, вот такой звук. Начинаю поворачивать колесо. Ну, рулем крутить. Короче, поменял верхнюю шаровую. Думали на нее. Поменял рулевой наконечник. Нижней шаровой не было. Снял просто пыльник с нее на месте, здесь же на колесе. Набрызгал ВДшкой, потом все выдул воздухом и набил новой смазки. Ну так. Все пыльник одел назад. Откручивали сухарь на рулевой рейке, полностью вытаскивали, набивали туда смазку. Вроде все перестало скрипеть. Короче, буквально только из гаража выехал, опять заскрипело. Еще набили смазки. Ни хрена не помогает, короче. Потом, что еще делали? Сверху в рулевую рейку, где входит, ну, получается, вся вот эта халабуда, где входит с салона, там тоже есть такой пыльник. Туда тоже набрызгал ВДшки. Тоже буквально раз и перестало скрипеть, потом опять заскрипело. Короче, ничего не могу понять. Скрипит теперь даже, когда качаешь машину. Сейчас покажу. То есть просто даже когда вверх-вниз качаешь машину, тоже скрипит. Начали грешить на стойку. До меня бывший владелец менял стойки. Все вкруг новые стойки, каябы. Вроде как какие-то усиленные. Сейчас не видно будет. Пружина синяя. Стойка. Что-то там G. Короче, разобрал стойку. Тоже вроде никаких таких признаков нету, что где-то что-то скрипело. На разобранной стойке, короче, ничего не скрипит. Шток вдавливается, ну, под усилием. Единственное, выходит тяжеловато. Что вроде тесть говорит, типа должен быстрее выходить шток со стойки.
Типа, что стойка конченая. Ну, типа заводской брак или еще что-то. Короче, не могу найти этот скрип. Не вытрахал всю голову. Ну, знаешь, такое впечатление, что левая сторона выше, чем правая. Может, действительно стойка наебнулась. На стойках написано Малайзия. Ну, то есть, уже не Япония. Где они были, сколько они были там где-то. Может, что подскажете, ребята? Что может быть? Может, правда стойка? Может, голову не ломать? Самое главное не сказал. Ладно, добавлю в конце. Это не антиреклама стоя Каяп. Ну, просто так получилось. Может, действительно заводской брак. Небольшая предыстория автомобиля. Долго стоял. То есть сначала менялся у него двигатель на контрактный. Что-то там делалось по подвеске. Потом эту машину забрал другой человек. Купил. И перекрашивал ее. Ну, то есть машина стояла какое-то время. Может быть, это как-то повлияло на вот эту вот проблему со стойкой. Может, нет. Может, брак заводской. Вообще в интернете искал. Пишут, что бывают такие ситуации. Даже новую машину выгоняют с салона, и через какое-то время начинает скрипеть стойка. Меняют вроде как по гарантии. Так что, чтобы никто ничто не подумал, это, наверное, все-таки случайность. Потому что, ну, стойки новые. Не знаю. Может, попало что. Короче, непонятно. Но главное, что нашел причину. Это хорошо. Теперь, наверное, каждый раз буду, когда к машине подходить, буду проверять, скрипит или нет. Даже какой-то страх, что ли, у меня теперь есть. А нет, нормально все. Это прям меня радует, капец как.